Zaman hayır olsun saygılı seyirciler. Koşu buluştuk. Efirde GRT kanalı Gagauzya Gün Gündem programmasının hem götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunurlar. Gagauzya Şahmat Şaşki Okulun başı Ivan Ivanoviç Velikoglu. Zaman hayır olsun size. Добрый день. Hem de Ivan Ivanoviç'in kızı bu Flex programının başaranı Kseniya Velikoglu. Zaman hayır olsun size de Kseniya. Hem de çok sağ olun. Hani bulduğunuz vakit da geldiniz bugün. Katılırsınız Gagauzya Gün Gündem programmasına. Çünkü var ne anlatalım bugün sizin için. Saygılı seyirciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız. Bu stüdyoda kalın bizimle. Saygılı seyirciler, Gagauzya yaşayanlar hem de misafirleri bugünkü programımızı biz götüreceğiz Rus dilinde. Çünkü bizim misafirlerimiz sizlerle hepsiniz anlayasınız. Не onlar bugün meraklı anlatıcılar. Уважаемые телезрители, уважаемые гости, в сегодняшней нашей программе речь пойдет о Ксении Великоглу, которая проучилась год в Соединенных Штатах Америки по программе FLEX. Это международная образовательная программа обмена, полностью финансируемая правительством США. Она предоставляет старшеклассникам возможность бесплатно провести один учебный год в США, обучаясь в американской школе и проживая в принимающей семье. Целый год остался позади, Ксения. Да. Расскажите немного о себе. В каком классе вы учитесь и почему решили участвовать в данной программе FLEX? На данный момент я буду учиться в 12 классе, но когда я уезжала, я училась еще в 10 классе. То есть, когда я поехала в Америку, это был 11 класс. Я училась в лицее Дмитрия Карачубана здесь. И когда подавала заявку, я узнала, что одна из наших девочек в прошлом году, до меня, она поехала тоже по этой программе. Я тогда даже не знала, что это за программа, как вообще можно так сделать, поехать в Америку. Я только знала, что она сделала это. И я начала искать информацию, спрашивать у своих учителей, как она это сделала. Я нашла сайт, на котором можно подать заявку. Это был август прошлого года. Я подала заявку, написала, получается, 3 эссе. Нам давали 10 дней на это. Это был первый тур. Потом, где-то в ноябре, сначала в сентябре, нам пришло на почту письмо по поводу о том, что вы прошли в полуфинал. Нам надо было пройти один очень маленький экзамен по английскому языку. Он был на знание языка, очень легкий был для меня. После этого, это считался второй тур, после этого нам где-то в ноябре-декабре прислали еще одно письмо о том, что вы прошли дальше. Третий тур. Это, получается, самый сложный отборочный тур, потому что половина участников, и сейчас происходит отбор, кто все-таки поедет, кто готов. На этом отборочном туре мы приходили в наш Камбратский университет. Нас собирали со всей Гагаузии ребят, с Чедерлунги, Вулканешт, со всех районов. Мы писали 3 эссе за 45 минут на английском языке. Это было очень стрессово, но мы справились с этим. Затем, после этого, на следующий день мы приходили и у нас брали интервью. Где-то 20 минут, да, на английском языке желательно, но некоторые могут отвечать и на русском, и на румынском, на каком вам удобно. Были переводчики, которые могли, если что, помочь, направить, куда вы, там, какой ответ вы говорите. И также был представитель с Америки, которая вводила все данные в компьютер, пока мы рассказывали. Далее все эти данные отправлялись в Вашингтон, и нас уже там выбирали, исходя из этого. Исходя из всех наших эссе, интервью. До интервью у нас была игра. На наши лидерские качества или на нашу, знаете, сообразительность могли дать какое-то вот задание, допустим, придумать какую-то историю, исходя из какого-то древнего артефакта. Они нам давали какую-то модель какого-нибудь предмета, и мы должны были придумать какой-то сценарий, историю. То есть они у нас проверяли и лидерские качества, как мы работаем в команде с 6 человеками, с 6 другими людьми, совершенно нам незнакомыми, как мы сможем адаптироваться в другой стране с другими людьми. Они на все это смотрели и делали выводы. А ранее вы сказали о том, что еще одна девочка с вашего учебного заведения поехала в Америку. Кто она такая? Из какого класса?
Она сейчас уже закончила школу. В прошлом году она была в 12 классе. Ее зовут Алина Бочарова. Она тоже была у моего классного руководителя ранее. Я об этом так о ней и узнала. Так получается, с вашего учебного заведения только двое? Да, за всю поехали, историю. Да? За всю историю? Да. Но она поехала до меня, я через поняла. нее и узнала. Да. А Иван Иванович, расскажите, пожалуйста, как вы отреагировали, когда дочь сообщила, что хочет участвовать в программе «Флекс», что надо будет ей уехать далеко, в Америку? Ну, ситуация была такая, ребенок нам многое время не говорил ни о чем. Она такая, знаете, по себе натура, пока не добьется, не раскрывала все, грубо скажем, карты, да. Потом, когда у нее началось, видать, получаться, там, мы ее спрашивали, ты куда? Она говорила, я иду там, в университет там, или в школу, или еще что-то, чем занимаешься там. Вот. Она говорит, я вам потом все это расскажу, все потом, как-то потом, и как-то один вечер она говорит, вы знаете, я попала по программе Flex в Америку Я на стала год. финалистом. Да. Я прыгала прям до потолка дома. То есть до последнего не говорили, потому что еще сами не знали, Да. поступите вы туда, да? И это- Пройдете вы в этот конкурс, не пройдете? Именно как так. А также я не знала, как родители отреагируют. Они же меня тоже могут не отпустить. Это же на целый год в другую страну, за 1000 километров от дома. Я не знала, как они отреагируют. Вот. Ну и знаете как, я-то привык к этим вариантам, потому что бывший тоже спортсмен, и сейчас работаю в спорте. Я знаю, что дети должны развиваться, должны ездить, познавать, опыта набираться. Ну, супруга, конечно, была немножко насторожена. Она Да. понимала, как это так, в 15-16 лет ребенка отправить куда-нибудь, это так далеко. Она-то ездила там раньше на соревнования, там и в Москву, и в Болгарию, в Румынию, Болгария, да, во да. многие страны. Как-то это, знаете, неделя, две там все нормально. Но тут, когда на год и Чужую семью. да, попасть в чужую семью, чужая страна, культура другая, язык. Ну, все, это все же, знаете, как на ребенка сразу. Но я, знаете, как с супругой потом мы поговорили, я говорю, понимаешь, как, если мы ее сейчас не отдадим, то мы, во-первых, она много чего потеряет в этой жизни, потому что это жизненный опыт, понимаете, это знание языка, это культура, это людей, образование и так далее. Это, во-первых, это очень важный жизненный опыт, понимаете, не столько даже учебный, сколько это именно жизненный опыт, потому что ты едешь на год, ты надеешься только на себя, Да. потому что ты должен себя... Свои проблемы решать сам, готовить, если что, сам. Это абсолютно заставляет тебя вырасти лет так на 5 минимум морально. В общем, вы вовремя поддержали Ксению, это Да, большой плюс. мы вдвоем против одной мамы, но получилось Да, так, мы что мы выиграли. могли Выиграли. ее Вас двое, убедить. И этот, конечно, супруга очень много потом искала разных информаций по поводу этой программы. Она досконально изучала, как это все делается, куда дети попадают, как они учатся. Понимаете, все досконально, и потом она более-менее успокоилась. Но Увидела потом, когда положительные нам отзывы. пришла информация, куда она попадает, какой штат, в какую семью, тут мы снова же немножко насторожились в том плане, Потому что что она семья была молодая. попала, да. Моей Ну, давай принимающей ты, да, маме рассказывай. было всего лишь 23 года на тот момент, а папе 27. И это их очень сильно насторожило, потому что такие молодые люди, у которых у самих детей нету, у них не было опыта, как бы растить детей, Воспитывать, воспитывать, да. Вот это нас, может, я сейчас расскажу? Конечно. Вот это нас больше всего насторожило, потому что как бы молодая, не имеет опыта, знаете как, и она тоже молодая, как они там найдут общий язык и все остальное. Это было, в принципе, у нас ошибочное, оказывается, мнение, потому что в дальнейшем показалось, что именно это и сыграло даже лучшую какую-то свою роль, в том плане, что ребенок попал в молодую семью, и они приблизительно нового мышления. Они вечерами очень много играли в интеллектуальные игры, там развивались, общались, ездили очень многие штаты, там, ну, Ксюша, потому что Американские скажет, горки, да, там, вот. путешествовали. От мнения других детей, да, например, ну, это я говорю для того, чтобы люди, когда столкнутся с этим, чтобы они тоже понимали, Имели представление, да. что такое. Потому что, например, есть дети, родители те, которые имели своих детей, да,
понятно, что родитель в первую очередь внимание своим детям, правильно? А потом понятно, что раз они взяли ответственность за чужого ребенка, они тоже несут какую-то там ответственность, да? Но все равно, оказывается, все-таки свободные люди отдают больше времени, больше внимания этому ребенку, который приехал к ним, потому что они несут ответственность, у них там эта программа не просто так, там, взял какая-то семья, их тоже проверяют, их тоже Да, тоже они проходят такой же обучивают. отбор, как и мы, несколько Каково было ступенчатый. жить в этой молодой семье, Ксения, вам целый год? В первое время, конечно, это было немножко неловко, потому что я их не знала, они меня не знали. Первый раз, когда мы друг друга увидели, мы даже не знали, как реагировать, как обнимать друг друга, там, разговаривать о чем. Еще первое время мой английский был не настолько хорош, и иногда я их не понимала, и я постоянно их спрашивала: что? Что вы сказали? Можете повторить? И за счет этого мы не сразу наладили контакт, но в течение 1-2 месяцев мы очень близко друг к другу привязались. И даже сейчас, когда я уже уезжала, мы просто плакали, рыдали, потому что не хотели прощаться. Я настолько сильно к ним привыкла каждый день их видеть. Мы стали как семьей. Они, я не знаю просто, как отблагодарить этих людей за то, что они стали моей второй семьей. Я теперь знаю, что я всегда могу вернуться в Америку, и они меня примут с распростертыми объятиями, и я их могу принять здесь. Это незабываемый опыт. Я очень благодарна этой программе за то, что у меня появились друзья и вторая семья за океаном. В любом случае вы поддерживаете связи с этой семьей, я думаю. Мы практически каждый день созваниваемся с ними. Даже сейчас у нас есть в WhatsApp группа со всеми моими членами семьи. Я им постоянно отправляю фотографии, что у меня происходит в жизни, что у них. Вот у них 4 июля, это же День независимости Америки, они мне постоянно отправляли, как у них вот салюты, как они празднуют это. Ксения, слышали ли они о гагаузах? Ну, я им рассказывала, да. Я им рассказывала, что это тюркский народ, то, что мы разговариваем на своем языке, то, что у нас есть своя автономия внутри Молдовы. Для них это было очень интересно и необычно, но я им так-то пыталась объяснить, что это как отдельный штат внутри страны, так, чтобы они хоть что-то поняли, потому что у них такого нету. Браво. Иван Иванович, что бы вы посоветовали другим родителям, чьи дети мечтают принять участие в программе «Флекс»? Я бы пожелал бы этим родителям помогать, чем возможно, узнавать. Ну, если получится так, что ребенок попадает, то нужно обязательно, конечно, отправлять детей, не бояться. Все мы люди. Во-первых, это вся программа, это вся проверена, она работает уже много лет. Я думаю, что и самое главное, что дети от этого выигрывают очень. Ну, понятно, что и родители, потому что если мы видим, что эти дети растут, приобретают опыт и жизненный, и психологический, да, все аспекты, все положительные. Я лишь тоже благодарен, что дочка вот выбрала такое направление, выиграла, поехала, приехала совсем другим человеком, она выросла во всех отношениях, то я считаю, что очень хорошая программа. Вот. Нужно всегда себя пробовать. Может быть, есть и другие программы. Но Конечно. надо себя. Есть очень много Я вам скажу даже возможностей. другое. У нас есть тоже спортсменка, тоже шахматистка, чемпионка Молдовы. Вот сейчас в этом году тоже едет с Бессарабки. Да. Вот она тоже попала. Тоже прошла по этой Это кто? программе. Анна Киндигелян. Анна Киндигелян. Вот. Потом вот в среднем классе есть Кирякова Катя. Она тоже в этом году стала лучшей ученицей года Гагаузии. 3 олимпиады республиканские. Я вам скажу, понимаете, спорт – это очень хорошо, это активные люди, это люди немножко другого мышления. Я никого не хочу обидеть, понятно, все дети как дети, но те ребята, девчонки, которые занимаются спортом, это очень хорошо влияет потом на их подготовку и физическую, и моральную, и ментальную. Это одни положительные только и эмоции, и положительные для них, как бы они растут, а родители, естественно, радуются. Родители, чтобы не боялись, чтобы потом не пожалеть, а наоборот, вовремя поддержали своего ребенка. Совершенно верно. Ксения, в конце нашей программы, какие советы вы можете дать школьникам, которые тоже мечтают стать участниками программы «Флекс»?
Главное никогда не бояться, ничего не бояться. Нет людей, которые смогут вас осудить. Пробуйте, пытайтесь, стремитесь к своей мечте, идите к ней, не смотрите на других людей, которые, если что, говорят: ай, у тебя не получится, или ты не сможешь. Зачем туда вообще идти? Надо стараться и всегда идти за своей мечтой. Перед моим отъездом моя семья принимающая подготовила для меня подарок. Они сделали альбом со всеми моими приключениями в Америке, со всем, что я прожила там, столько всего, столько эмоций у нас было, столько праздников мы вместе прошли. Я подарки для них готовила, рисовала разные картины, чтобы ему на память осталось. Со всеми моими друзьями. Моя хост-бабушка, моя принимающая бабушка, делала все это своими руками, вырезала все, наклеивала, чтобы у меня потом была какая-то память о них, о всех моих друзьях и семье, о всех моих поездках. Все, что я прожила целый год, она смогла поместить в этот альбом. Спасибо ей огромное. Я даже не представляю, я настолько их люблю и ценю. У вас сегодня есть уникальная возможность обратиться к вашей бабушке через наш канал. Hello, my host family. I love you so much and miss you every day. Thank you for everything you did for me. Thank you for all your love, kindness. I appreciate you so much. Программа «Флекс» предусматривает обучение в государственной американской школе в течение 1 учебного года, проживание в американской принимающей семье, оплату авиабилетов в США и обратно, медицинскую страховку за исключением лечения хронических заболеваний и стоматологических услуг, ежемесячную стипендию на личные расходы около $200 США, Да. дополнительную выплату около $300 США на приобретение школьных принадлежностей, ориентационные тренинги до отъезда и после возвращения, постоянную поддержку координаторов программы в течение всего пребывания в США. Ксения, насколько сложным был конкурсный отбор? Какие этапы вам пришлось пройти? Вот вы чуть ранее рассказали, я уже что рассказала самый о них. сложный это был третий этап. Да, Но потому тем что не он менее, уже отсеивает остальных кандидатов от финалистов. Это финальный отбор, и, конечно, он самый сильный. А я что хотела спросить, несмотря на то, что третий этап он был самым сложным, Так. все равно вы решили вперед идти, не останавливаться? Конечно, конечно. Я сразу была готова идти до конца и все-таки стать финалистом, потому что это была моя мечта. Я хотела поехать в Америку, я хотела прожить этот год в Америке, познакомиться с новыми людьми, выучить английский, найти вторую семью, друзей на другой части света. Это была моя мечта, и я за нее боролась. Мне остается сказать только, что мечты сбываются. Конечно, если ты сильно хочешь. Иван Иванович, расскажите, пожалуйста, какие качества вашей дочери, на ваш взгляд, помогли ей добиться успеха? Ну, с малых лет Ксюша росла всегда такой курьезной девочкой. Она всегда любопытная, везде сувалась, везде узнавала. Очень много читала, ходила в библиотеки. Раньше, вот лет 10 тому назад, да, не было так сильно развито, как сейчас, да, уже все технологии. То она черпала знания больше в библиотеках. Она выходила, даже вот такую жару, я помню, она все лето ходила. Утром идет, к вечеру относит, снова берет книжки, снова сидит. Она в день могла читать по 200-300 страниц. Для нее это не стало никаких проблем. Вот. В дальнейшем потом мы с ней начали заниматься математикой. Она в 3 классе выиграла кенгуру по математике, что учительница была очень рада, довольна, потому что тоже в этой школе, я не знаю, даже в Гагаузии есть ли такие достижения, ну, наверняка Я помню, есть. меня на линейке тогда поздравляли, говорили, вот гордость школы. Правда. Вот. И Спасибо. потом вот так вот пошло, она начинала открывать там линейки, закрывать, так активной была постоянно. Вот. И когда ей исполнилось 10 лет, она пошла на шахматы. Вот. И после этого уже она связала свою жизнь больше вот с шахматами. Вот. И она тоже достигла многих результатов, стала призером Молдовы, ездила на разные международные турниры, вот, на Олимпиаду ездила. Зачастую, может быть, это мне и помогло, потому что, когда я ездила на турниры в разные страны, я знакомилась с новыми людьми, которые на другом языке разговаривают, и для меня в Америке это уже было не так сложно, потому что у меня был хоть какой-то опыт, нахождения в другой стране, с другими людьми, с другой культурой, с другим
своим языком. Я также эти достижения использовала на вот этих отборочных турах, когда у нас брали интервью, я им тоже рассказывала про свои достижения, потому что в основном это тоже играет большую роль. Твои достижения, активности, в чем ты участвуешь, они на это также смотрят, комиссия, которая нас выбирает, и за счет этого тоже они делают отбор. Вот даже вы задали такой вопрос про ее, да, вот настолько она упорная, да, в своем достижении. Вот, когда в прошлом году был чемпионат Молдовы, и она как раз участвовала и в этой программе Flex, и последний тур был решающий, да, вот, и весь автобус уже сидит, ждет, когда же Ксения еще единственная пара, кто это около 5 часов шел. 5-6 часов, да, игра. Вот, и Ксюша выиграла, заняла призовое место. Конечно, быть призером Молдовы – это всегда престижно, потому что от этого уже зависит дальше международные турниры и так далее. У нее такое есть – биться до конца, что бы то ни было. Ничья ее не устраивала никогда. Вся в папу пошла. Ну, Поверьте мне, я вас не один год знаю. Может быть, да. Спасибо. Вот. Ну, и вот эти качества, конечно, очень хорошие, потому что спорт прививает ребенка, чтобы идти до конца, быть смелым, делать какие-то решающие шаги, но и быть еще ответственным за эти свои вещи, которые она ставит перед собой. Ну, что она, в принципе, и достигает. И дисциплина. Ну, спорт – Конечно, это вся ответственность, дисциплина, это дисциплина. график, это дисциплина, это все выполнять по назначению, конечно. Это все дает, конечно, свой результат. А Ксения, изменила ли участие в программе Flex ваши взгляды на образование и будущее? Конечно, очень сильно изменила. Я увидела ситуацию в Америке. Чтобы вы понимали, я вам немножко расскажу о обычном школьном дне в Америке. Для начала ты можешь выбирать 7-8 предметов, которые ты лично хочешь изучать. Нету такого, что есть 16 предметов, все, вот биология, химия, все, что у нас есть, да, по программе. У них есть возможность выбора. То есть помимо этого ты еще можешь выбрать там арт, то есть гончарное искусство, фотография, это как отдельный класс идет. То есть то, чем ты реально хочешь заниматься, какое-то направление, да? Какое-то направление, с которым ты хочешь, может быть, в дальнейшем связать свою профессию, так? Классы анатомии у них, то есть если ты выбираешь определенный предмет, ты его очень углубленно изучаешь, так, чтобы тебе потом в будущем было очень легко в этой профессии. У нас, к сожалению, такого нету, хотя очень хотелось бы. Также их система образования не настолько заставляет... Я не хочу сейчас плохо говорить о нашей системе образования также, потому что наша система очень сильная. С такими знаниями, которые я здесь получила, мне там было очень легко, потому что программа нашего где-то 8 класса, это программа их 11 класса. По математике особенно, у них гораздо легче. Но так как я в реальном профиле, для меня было очень легко в Америке. Я практически не сильно даже старалась, или я просто хорошо выполняла все контрольные работы, потому что для меня это было легко, и потому что я здесь очень хорошо также училась, и у меня был этот опыт. Уважаемые телезрители, сейчас вашему вниманию предлагаем фотослайд, составленный из снимков, которые Ксения сделала во время своего пребывания в Соединенных Штатах Америки, после чего продолжим нашу программу. Ксения, только если можно, сделайте небольшие комментарии. Конечно. Фотография. Здесь я делала презентацию для своей американской школы, для своих одноклассников. Я приготовила тогда им куш малый гугуце, наш десерт традиционный. На данном фото мы выступаем в мюзикле «Золушка». Я участвовала со своими друзьями здесь. Мы в Вашингтоне на конференции всемирной «Better Understanding for Better World». Лучшее понимание для лучшего мира. Мы здесь тоже представляли свои культуры, страны. Видите, я в национальном костюме была. Это моя команда по боулингу. Я участвовала в нашей школьной сборной команде. Мы с девочками выезжали в разные города по Огайо и выигрывали турниры. Это Нью-Йорк уже, одна из их достопримечательностей. Здесь мы на Хэллоуин участвуем в параде. Это тоже с боулинга.
Это мы участвуем в волонтерстве. Деньги с данного проекта ушли на помощь женщинам в трудных условиях. Это также я играю в боулинг. Это уже Нью-Йорк. Мы провели 3 дня с нашими друзьями, другими студентами по обмену и нашим координатором. Это также с мюзикла. Какие красивые, яркие, интересные фотографии. Ксения, что для вас значило представлять свою страну за рубежом? Вы знаете, одной из вот культовых, самых сильных эмоций, которые я испытывала, мне кажется, это было на конференции в Вашингтоне, когда я участвовала и прошла отбор также в эту конференцию. Мне оплатили перелет с Огайо в Вашингтон. Там было представителей из 23 стран разных, со всего мира. Азия, Африка, Австралия, Америка, Европа, со всего шара нашей земли. Это был незабываемый опыт. В конце мы представляли наши страны, делали презентации, рассказывали, возможно, стихи, песни. Я научила танцевать их хору нашу. То есть, понимаете, все ребята со всех стран вместе собрались и танцевали молдавскую хору. Потом я рассказывала также стихотворение Михаила Юминеску на румынском языке. Представляла, я подарила им мартишоры каждому, я делала самодельные. То есть у меня их было где-то штук 60-70, потому что также, помимо участников с разных стран, у нас также были организаторы, все вот спонсоры, я всем дарила мартишоры, они все их вот сюда вот ставили. Было очень приятно, такие вот патриотические чувства испытывала. Мне так было приятно, что людям интересно узнать про мою страну. Они задавали мне вопросы, а что, где она находится, это ваша страна, такая маленькая, да, солнечная. Я рассказываю им про наших людей, про нашу культуру, блюда национальные. Я даже готовила их там для своей американской семьи, для друзей, одноклассников. Вот я приносила им голубцы, готовила, фаршированный перец, гезлемя готовила, сармали. Наши традиционные. Да. Ксения, смотрю, эмоции переполняют вас, и это дорогого стоит. Иван Иванович, какими вы видите изменения в дочери после возвращения домой? Когда мы ее отправляли, когда мой последний день, это было 13 августа, у нее день рождения 13-го, так получилось, что число... День рождения выехала? Только у нее не в августе, а именно число. Число. Мы ее отвозили в Кишинев, в один отель. Почему? Потому что организаторы сказали, что родители не имеют права ехать в аэропорт, потому что там, чтобы не было здесь слезы, прощания и все остальное. За день мы отвезли ее в Кишинев, там в отель. Знаете, мы ее отправляли как маленькую, как нашу девочку, да, вот 10-летнюю, знаете. Но когда мы ее в июне, вот сейчас 12 числа она прилетела, вот, то мы уже увидели в ней, знаете как, ну, понятно, что мы общались все это время, но и вот последнее время, да, мы видим, что насколько ребенок поменялся, насколько она стала самостоятельной, ответственной, понимаете, как вам сказать, возмужала, взрослела, да, повзрослела. Мне и моя семья в Америке тоже, они говорили, что вот мы тебя взяли вот такую вот лялечку, девочку, да, ребеночку, да, а сейчас ты выходишь уже как бы вот женщиной такой, да, вот ответственной, самостоятельной, которая может решать свои проблемы сама, которой уже не нужны мамочка, папочка, так. И которой сейчас ничего не страшно? Да, ничего не страшно. Все, что было страшно, я уже прошла. И что самое интересное, да. ты уже не сказала, когда мы уже узнали, что она попадает в такую семью, это у них там двухэтажный дом, и ее комнату эти родители узнавали у нее, как да, сделать, какой твой любимый что сделать. цвет. Ну, расскажи, пожалуйста, да. это очень, знаете, когда... Мы с ними созванивались, нам наши координаторы с Молдовы дали всю информацию, адреса, телефонные номера, и мы уже сами созванивались с нашими принимающими семьями. Первый раз, когда мы созвонились по WhatsApp, было очень так-то неловко, потому что, опять же, мы друг друга не знаем, но через буквально пару месяцев мы будем жить вместе в одном доме и станем семьей. И для нас обоих это был первый опыт. Мы не знали, как реагировать, что делать, но семья, еще раз говорю, мне попалась
ужасно хорошая. Я настолько их прям ценю, обожаю, люблю. Когда она мне позвонила, моя принимающая мама, она у меня сразу спросила, как тебя зовут, какие твои любимые цвета, чтобы, если что, украсить твою комнату, как ты хочешь. Может быть, какие-то посты сделать, фотографии распечатать с твоими друзьями, чтобы тебе было комфортнее находиться в этой комнате. Я ей сказала, что мой любимый цвет фиолетовый, сказала, чем я люблю заниматься, волейбол, шахматы. Они даже купили мне комплект шахматный и поговорили с тренером по волейболу, чтобы я, если что, занималась. То есть они настолько были рады меня принять и настолько подготовлены и ответственно к этому отнеслись, что я была просто в шоке. Это очень дорого стоит. Да. Я думаю, после этой программы многие старшеклассники захотят поехать, принимать участие именно в данной программе «Флекс». Надеюсь. Ксения, если бы нужно было описать свои ожидания от поездки одним предложением, как бы оно звучало? Я даже не знаю. Одним предложением, так? Просто весь год засунуть в одно предложение. Наверное, мечта побывать в Америке. Что-то такое? Какие планы на будущее? Вот это сложный вопрос уже, потому что в нашем мире столько направлений. Я начинала думать о программировании, о медицине, о экономике. Вот честно, международные отношения, я рассматриваю все сейчас варианты, и у меня еще есть целый год впереди, и я буду выбирать, рассматривать все возможности, вузы в Европе, и в Америке, и в Молдове, и буду стараться что-то На делать. сегодняшний день очень тяжело выбрать профессию, Да. потому что все меняется Искусственный очень интеллект, быстро. Да. и непонятно, куда идти, куда податься, какие возможности хорошие, какие плохие. Ну, я вам скажу так. Все может измениться буквально Самое в одно главное, мгновение. чтобы дети не боялись идти куда-то поступать. Даже, образно скажем, ну, пошел он в это направление, но самое главное, что он все равно растет, он все равно приобретает какой-то опыт. Да, закончил ты один вуз, ну и увидел себя, попробовал. этом жизнь не Да, заканчивается. не получилось, Надо можешь всегда сразу же адаптироваться поступить в куда-то. условиях, конечно, нашего современного И мира. заочно. Тут, я думаю, что перспектив всегда есть. Самое главное, не бояться. Потому что не ошибается тот, кто ничего не делает. Это точно. Спасибо огромное за то, что вы нашли время, пришли сегодня, приняли участие. Думаю, что состоялась очень интересная беседа. Я вам желаю только успехов. Спасибо большое. Идти вперед, не останавливаться и не оглядываться назад. Вам Спасибо большое большое. спасибо. А вам огромное спасибо за воспитание такой прекрасной дочери. Спасибо. Стараемся. Saygılı seyirciler, Gagauzya yaşayanlar hem de misafirleri Gagauzya Gün Gündem programması yaklaştı sonuna. Tabir sayısıyım getirmesinin aklınızdan bugün bizde stüdyoda bulundular. Gagauzya Şahmata Şaşka okulun başı Ivan Ivанович Velikogla hem de onun kızı Ksenia Velikogla. Flex programının başarangısı Dilçok'tan döndü Amerika devletinden. Kalın bizimle kalın, GRT kanalında.